Для каминных топок с гильотиной есть несколько нюансов, о которых лучше же знать до момента эксплуатации. Первое, что не каждая модель топки при подъеме дверцы вверх, так называемой гильотины, что топка будет работать в открытом режиме, так называемом в режиме открытого камина. То есть это еще прописывается до момента того, когда вы сели перед камином. Что надо четко знать? Из топки закрытого типа в топку открытого, то есть с поднятой гильотиной. Для этого одевается перчатка, берется съемная ручка и поднимается дверца вверх. Но перед тем, как это все сделать, я делаю интересный маленький нюанс. Я вначале подачу воздуха, который идет с улицы, перевожу в минимальный режим. Для чего я это делаю? То есть я ограничиваю подачу воздуха на горение, то есть сразу же видно по интенсивности, и потом поднимаю гильотину. То есть, что я делаю? Я переключаю воздух с улицы на тот воздух, который идет из помещения. Вот сейчас на топке это очень четко видно. Дальше я приподнимаю гильотину. То есть, что произошло? Нюанс в том, что я подачу с улицы перекрыл, зато весь воздух пошел сюда. Почему я это сделал? Чтобы воздух, который пошел с улицы, не заходил сюда. То есть, если неправильно организован воздухообмен в доме, то может произойти так, что воздух с улицы через камин, соответственно, окажется в помещении, соответственно, со всеми дымовыми газами, которые есть. Дальше, когда я переключил, я могу уже манипулировать камином и взять и опустить так называемую сетку. Что дает? Это не на всех моделях каминов есть, а небольшое количество моделей, которые оснащены именно сеткой. Сетка дает безопасность, потому что очень часто, когда горит огонь, вылетают горячие искры и могут улететь даже метра на 4. Но сетка обеспечила безопасность, чтобы эти искры не вылетали, но при этом чуть-чуть поменялась картинка огня, потому что между нами и огнем уже появилась сетка. Сейчас очень жарко, потому что топка футирована вермикулитом, и вермикулит за счет своей отражательной способности так жарит, что мне практически левую руку дискомфортно обогревает, то есть уже практически шпарит. Поэтому делаю всю манипуляцию, все в обратную сторону. То есть беру ручку, поднимаю сетку вверх. Все, сетка ушла. Теперь начинаю опускать гильотину, но опять же помню о том, что мне надо переключить воздух. То есть воздух сейчас идет только из этого помещения в топку. То есть вот он пошел. Сейчас я перекрыл из помещения, соответственно, интенсивность будет падать, потому что воздух не из комнаты не идет и не идет с улицы. А вот сейчас я переключил в максимум, то есть в положение, когда интенсивность поднялась. То есть сейчас полностью воздух идет с улицы в топку, ну и, соответственно, сгорающие газы идут в дымоход. Именно количеством подаваемого воздуха в топку я регулирую интенсивность горения. Сейчас она стоит на максимуме, ну и по картинке огня видно, что интенсивность большая. Сейчас где-то попытаюсь вставить средний режим, ну и, соответственно, видим, как меняется картинка огня от количества подаваемого воздуха. Сейчас третье положение, я ограничил подачу воздуха практически до нуля, и видно, как пламя практически угасло, и остается только маленькое горение. Для чего маленькое горение остается в топке, хотя я поставил практически в ноль? Потому что эта заслонка закрывает камин на 95%. Почему не полностью? Чтобы здесь не скопились газы, ну и, соответственно, чтобы они не сдетонировали. Соответственно, вот эти вот 5% остаются на так называемую защиту дурака, чтобы не произошло каких-то несчастных случаев. Сейчас интенсивность в середине стоит. Поэтому у кого есть гильотина и эта топка предназначена для эксплуатации в открытом режиме, помним, что есть некоторые модели, где может появляться сетка, но для того, чтобы была бездымная работа и нормальная эксплуатация топки, помнить, что для этого мы переключаем воздух с улицы на воздух, который находится из помещения и будет брать для горения. Ну и, соответственно, картинку огня вы видели, как идет воздух на закрытую топку. И, соответственно, совсем другая картинка огня, когда топка открыта и работает в режиме открытого камина. Ну вот и все.